Нарядная на праздник нам пришла. Так не про елку, а вот про эту барышню можно будет сказать в воскресенье. Пока же чучело масленицы на последней стадии изготовления. 20 метров ткани, столько же тесьмы, несколько десятков речных досок, копна соломы и участие практически всего коллектива. 8-й год подряд один из главных атрибутов праздника готовят в театре имени Комиссаржевской. Это коллективный труд. В изготовлении масленицы задействованы почти все службы театра, ну вот кроме артистов разве что, наверное. А так вот все рабочие службы, цеха, художник, который делает эскиз. Казалось бы, обычное дело чучело изготовить, но у этой барышни даже эскиз имеется. При 100% занятости только кукле нужна неделя, и соломенная госпожа была бы готова. Однако параллельно в Комиссаржевской идут приготовления к сказке «Золушка». Швейный цех полностью загружен, поэтому практически месяц потребовался на пошив наряда. А уж сколько сил потрачено на придание формы, одному Александру известно. Всегда он ответственный в этом деле. Самый сложный элемент – это, скорее всего, формы создать, да, чтобы женщина была с формами, чтобы было видно, что это именно масленица, женщина. А так зачастую на один рукав ушло 2 мешка простых сена, да, на второй рукав 2, мешок на голову ушел. 2 на бюст и целых 15 на придание пышности в районе платья. Столько же потребуется для создания кострища вокруг чучела масленицы. Век у этой дамы очень короткий, говорит мастер, но без грусти. Ведь изначально куклу и создают для традиционного обряда. И главная задача, чтобы хорошо горело. Только в таком случае, по приметам, ожидается благостные и плодородные весна, лето и осень. Екатерина Рехтина, Ольга Муравьева, Алексей Шаповалов. Телемикс.